Перед началом этого ролика небольшое вступительное слово. Речь пойдет о платформе Рутуб и о том, как они могут поступать со своими авторами незаконно и несправедливо. Немного ролик у меня затянулся, порядка 15 минут получился, но там есть что послушать. Буду рассказывать о событии, которое произошло именно со мной. Может быть, найдутся также люди, с которыми такое же событие происходило. Также, может быть, в какой-то степени ролик получился немного эмоциональный, но есть за что. Поэтому смотрите, что получилось. Всем привет! Сегодня хочу поговорить о такой прекрасной платформе видеохостинга, как Рутуб, и о том, как они беспрецедентно, по беспределу, без предупреждения отключают монетизацию. Вообще ни за что, просто потому что им захотелось. Совсем неожиданно для меня получил вот такое сообщение на почту электронную о том, что аналитический центр якобы выявил факт накрутки показов рекламы и кликов. Но для меня это было шоком, потому что я за собой прекрасно знаю, что ничего не накручивал. И считаю, что это абсолютно варварский поступок. Просто отключили монетизацию, потому что им якобы захотелось в связи с какими-то нарушениями. На моем канале порядка 300 видео. Изначально у меня был канал на YouTube, соответственно, сюда были скопированы какие-то видео, какие-то здесь новые, но их 300 штук. Единственное, что я понимаю, могло бы, допустим, смутить модераторов, то, что у меня очень мало подписчиков, всего 24, да, конечно, это смешно. Но у меня 300 видео, тематика у них своеобразной технической направленности по ремонту техники. Конечно, может, и, как и многие другие люди, посмотрел ролик, зачем подписываться, решил свою проблему, да и ушел. Так было и на YouTube, так и здесь. Но по просмотрам, в принципе, нормально, не знаю. Конечно, не сравнить с YouTube, но ладно, это уже другая тема. Суть остается сутью, что мне отключили просто так монетизацию варварским способом, абсолютно не имея никаких фактов. Я еще раз говорю, я за собой прекрасно знаю, что я ничего не накручивал и буду стоять на своем. Я уже отправил им запрос на проверку. Буду ждать ответа. Не знаю, какой будет ответ, пускай проверяют. Никакой накрутки не было здесь отродясь. Я этим не занимался на YouTube и, соответственно, не занимался здесь. Зачем? Как бы если твой канал хромает, ты же не будешь сидеть и постоянно что-то накручивать. Тем более здесь написано, что накрутка кликов рекламы. Извините меня, а расскажите, пожалуйста, как это делается, уважаемые сотрудники Рутуба. Расскажите, как можно накрутить показы и клики рекламы. Просто расскажите мне, опишите мне этот процесс, чтобы я хотя бы представлял, что это такое. Да и посещаю студию Рутуб, и вообще Рутуб я посещаю редко. Только захожу сюда выгрузить какой-то ролик, и все. Я думаю, что у них это прекрасно можно проследить по IP-адресам. Также можно прекрасно посмотреть аналитику, какие ролики здесь набирали, сколько просмотров. Это тоже можно, я думаю, хорошо увидеть. Если мы зайдем на аналогичный сервис, платформу Zen, потому что я в одно время с Рутубом стал загружать ролики и на Zen. То есть примерно идентичные результаты должны быть. Откроем статистику, и мы можем здесь увидеть, что здесь некоторые видосы стреляют. То есть прям иногда набирают много просмотров. Потому что есть такое время, когда некоторые из видео по технической направленности актуальны. Допустим, как игра Counter-Strike Global Offensive. Там периодически бывает, что возникает одна из проблем, которую решил и загрузил сюда ролик. И, соответственно, иногда он прям набирает большое количество просмотров. Вот есть такая вот статистика. Но это всего лишь статистика. Вот мы можем наблюдать здесь. Вот, за что мне сняли монетизацию, мне непонятно. Я возмущен до беспредела, буду им писать. Просто я к чему этот ролик вообще снимаю? К тому, чтобы мы понимали, вот такие вот у нас отечественные платформы. Абсолютно беспредельные. Вот как на них переходить? Да, у меня может сейчас горит, но по сути есть за что. Как можно просто так людям отключать монетизацию? Вот как мне заводить свой канал, развивать его, а потом вы просто отключите монетизацию и скажете, вы какие-то правила нарушили? Просто потому что нам захотелось, потому что мы якобы выявили какие-то накрутки, которые сами, наверное, до конца не понимают. Я не знаю, я им написал, еще ответа не получил. Буду ждать ответ. Но в любом случае, даже и этот поступок, то, что просто отключили монетизацию, без предупреждения, это уже не есть хорошо. Вот, не знаю, на Рутубе тоже этот ролик оставлю, надеюсь, может быть, посмотрят работники Рутуба его,
Может, что-то учтут, может, нет, может, им пофиг, а может, это специально мошеннические действия, чтобы не платить людям. Потому что мало того, что они заблокировали монетизацию, они еще и средства к выводу заблокировали. То есть они будут не выплачены. Вот так вот. Вот такой вот поступок от Рутуба. Нет, я, конечно, допускаю тот вариант, что это какая-то мелкая ошибка, и мне помогут с этим разобраться. Ну, что-то не верится. Мне кажется, что это прям такой целенаправленный мошеннический ход, чтобы не выплачивать средства. Мне кажется так. Ну, а дальше будет видно. Теперь специально для сотрудников Рутуба, уважаемые ребята, за что у меня отключили монетизацию. Смотрим. Вот статистика по вашему каналу. Видео здесь примерно такое же количество, как и на других моих предыдущих каналах. С Зеном вообще одновременно я у вас загружал видео. Смотрим. Аналитика Ютуба. Да, этот канал намного дольше существует. Смотрим, сколько просмотров в день. 6 тысяч, 5 тысяч, 6 тысяч, 5 тысяч, 6 тысяч. За все время. Бывали времена здесь и лучше, поэтому просто покажу. Когда-то видео стреляли, когда-то нет. Не знаю, как работают алгоритмы Рутуба, но бывало у меня тут и по 50 тысяч даже бывало. То есть один ролик выстрелил, 50 тысяч было просмотров. Вот где-то вот здесь ловлю. 50 тысяч. В целом 5 тысяч просмотров в день. Это YouTube. Смотрим Дзен. Просмотры 700, 800, 700, 600. Ну, я округляю. Это в день. Чтобы они понимали. И самые низкие показатели на Рутубе. Даже в лучшие времена, я не знаю, как еще раз работают алгоритмы этого чуда за все время. Но самое максимальное, вот у меня здесь, это за месяц, июнь. Как за каждый день посмотреть? Ладно, последней неделе. 200-300 просмотров, это максимум. О какой накрутке, идет речь, уважаемые сотрудники Рутуба? О какой накрутке, пожалуйста, скажите мне, идет речь? О какой? Последний месяц. Ну, когда-то было 596, это максимум. Вообще не знаю, что здесь сказать. Вы видели сравнительные характеристики, где сколько просмотров в день. Везде одинаковое количество роликов, приблизительно, плюс-минус. Все технические направленности. Не знаю, что здесь еще сказать. Вот как здесь разбираться? За что срубили монетизацию? Почему на Дзене не срубили монетизацию, хотя там больше просмотров в день? Алгоритмы просто лучше работают или что? Почему здесь у меня 6000 просмотров на YouTube, мне ничего не срубили? В общем, ребят, извините за тавтологию, то, что я повторяю одно и то же, просто очень серьезно горит от этого всего, очень неприятно, правда? Это когда ты, в принципе, рассчитываешь там на что-то, да, на хостинг и на какой-то заработок за твои труды, а тебе так рубят монетизацию, говорят, да, это накрутка, мы тут аналитическим отделом каким-то. Значит, аналитический отдел просто не профпригодный. Это для руководства Рутуба, на мой взгляд. Я еще раз говорю, мне просто сейчас, конечно, подгорает, поэтому, может быть, я и не прав, может быть, это какая-то ошибка, ее устранят там в ближайшее время. Ну, ребят, ну это ж неприятно, правда, получать такие уведомления. То есть вы обвиняете в накрутке и срубаете монетизацию сразу. Ну, вы нормальные. И что вы просто, вот я не знаю, что тут дети, что ли, этим занимаются. Я взрослый человек, как бы, и я все понимаю. Зачем мне сидеть и на моих 300 видео накручивать какие-то, эти... Я же, наверное, заинтересован в развитии своего канала, раз создал и загрузился столько своих видео. Верно? Зачем мне что-либо здесь накручивать и вредить каналу? Еще со времен Ютуба известно, что бывает за накрутку. И баны, и все такое. Короче, идиотизм, по-другому не назовем. Еще раз извиняюсь за тавтологию. Ну, будем ждать результатов переписки с модерацией прекрасного нашего Рутуба. Я надеюсь, конечно, что все решится и впоследствии Рутуб будет развиваться и дальше, потому что нам необходимы отечественные платформы видеохостингов. Нам нужно развиваться в своем направлении, это все прекрасно. Вот. Ну, пока вот эти вопросы с модерацией и их действиями очень непонятны, неясны, нелогичны, и я даже считаю, что, скорее всего, и незаконно. Разве можно так поступать, абсолютно не имея никаких фактов? Еще и писать, что по факту. Какие факты? Я за собой прекрасно знаю, и поэтому будем добиваться справедливости, так скажем. Еще что хочу дополнить. Вот даже YouTube в условиях санкций, в условиях всех, когда вот ему приходится испытывать такие трудности с российскими авторами, все равно они стараются максимально сохранить монетизацию.
Но Рутуб просто по беспределу отрубает своим же людям, своим же авторам монетизацию. Ну что же, прошло уже 3 недели, и ролик подходит к кульминации. Я неоднократно писал по этому поводу на Рутуб в поддержку, создавал несколько заявок, они автоматически были закрыты, потому что первая была открыта, по их словам. Также писал человеку по поддержке блогеров на Рутубе. В общем, очень много писем вы можете видеть, много ответов. Описывал ситуацию несколько раз, объяснял все. Но я думаю, что абсолютно мои слова никому не нужны. Там абсолютно к этому относятся равнодушно. Никто не собирался мне помогать. Пока была открыта первая заявка. Прошло, я повторяюсь, 3 недели. И как я и думал, ровно после того, как произошли выплаты в конце месяца, они мне ответили. То есть ответили, конечно, не положительно. Вот это письмо я могу показать. Здесь говорится о том, что Рутуб не предоставляет никакую аналитику пользователям, то есть оправдываться и отчитываться они передо мной не будут, за что они отключили монетизацию. Производится отключение в одностороннем порядке, также здесь написано, то есть насколько вообще такое вот действие имеет юридический порядок, сложно сказать. То есть мы отключаем в одностороннем порядке, аналитику вам не предоставляем, оправдываться не будем, просто мы отключаем. Все. Также пишет, вы можете подать новую заявку на участие в партнерской программе, то есть можете заново подключить монетизацию, но выплаты осуществляться не будут, те, что должны были осуществиться. То есть за 2 месяца где-то деньги они у меня украли. Вот такой вот у нас Рутуб. И настоятельно рекомендуют ознакомиться мне с правилами. Что толку с ними ознакомливаться, если вы, по сути, отключили ее просто так, монетизацию? Никаких оснований я не вижу. Я, в принципе, думал, что может быть правда что-то я не так сделал. Может что-то не так в названиях роликов. Может где-то у меня были байтовые названия. Да нет, никогда я байтовых названий не делал. Хотя, в принципе, байтовые названия не должны быть запрещены ни на каком хостинге. Вот единственный ролик у меня, я уже говорил об этом выше, который набрал очень много просмотров. Но он набрал это в связи с тем, что каждый раз, когда обновляется игра, возникает эта проблема, и люди, соответственно, в поиске ищут проблему. А так как ролик уникальный, решил только проблему я эту. Соответственно, они переходят на этот ролик. Я думаю, что у аналитики Рутуба вполне хватило бы мозгов посмотреть, откуда эти переходы производились. Когда производится накрутка, вряд ли с поиска Google будут переходить или с поиска Яндекса. А я уверен, что именно оттуда, только туда и переходили. Все, оснований никаких нет, абсолютно относятся жестоко и плохо к своим авторам Рутуб, не собирается помогать, не собирается нормально отвечать. Я просто считаю, что это было сделано нарочно, чтобы не выплачивать деньги за этот период. То есть они даже без проблем разрешают еще раз открыть монетизацию, никаких проблем, только деньги будут не выплачены. Вот такая ситуация. Конечно, думал продолжить на них давить, думал даже написать им официальное письмо на фактический юридический адрес этой организации. Но я думаю, что это все бесполезно. Не для того они это отключали, чтобы мне потом помогать или что-то подключать обратно. Не знаю, может быть, кто-то еще попал в такую ситуацию. Вот как раз этот ролик и покажет. Может быть, люди также найдутся, которые тоже попали в эту ситуацию. Почему YouTube так не делает, почему Дзен так не делает, неизвестно. Вот Рутуб отличился. Очень жаль, что вот с такого начинает у нас свое развитие отечественный хостинг, видеохостинг, но, к сожалению, так. В заключение, наверное, хочу сказать, что, развивая свой канал на Рутубе, будьте осторожны, особенно если вы хотите быть самозанятым и это будет являться вашим основным доходом, потому что в любой момент с вами могут вот так поступить. Абсолютно юридически никак вам не помогут, да и не факт, что это юридически вообще доступно так поступать с их стороны. Но что имеем, то имеем. Будьте осторожны. Вот, может быть, лучше на Дзене тогда завести канал. Там такого не делают. Вот это просто моя рекомендация по итогу всего того, что произошло. Насчет подключения монетизации, я, конечно же, повторно попробую ее подключить. Посмотрим, как в этот раз будет это удачно. Не случится ли такого опять. Но теперь, конечно, буду относиться к Рутубу скептически, на него не рассчитывать, потому что рассчитывать не на что.